он может нарушать жизнь нашего, сон, аппетит, качество жизни нашего маленького пациента. Есть малопродуктивный кашель, он ощущается как сухой кашель, мокрота еще полностью не откашливается, но этот малопродуктивный кашель, он больше легче, чем сухой переносится. И есть продуктивный кашель с пустой, с вязкой, плохо отходящей мокротой. И когда мы комплексно подходим к выбору препаратов, которые влияют на кашель, наша с вами задача эвакуация секрета, подавить по возможности воспаление, это ликвидация бронхоспазма, если вот этот компонент он присутствует.